Фабела. Породы лошадей. Фабела – порода лошадей, представители которой являются самыми маленькими лошадьми в мире. Выведена в Аргентине. Активная работа над закреплением основных признаков породы велась с конца 19 до середины 20 века. Порода названа в честь семьи Фабела, которая посвятила многие годы разведению этой породы. На своем ранчо, недалеко от Буэнос-Айреса, порода Фабела имеет в себе и определенный процент испанской крови, андалузской, поскольку исходный табун, с которой началось выведение породы, был изначально составлен из маленьких испанских лошадей, а также креола. История породы. Идея проведения миниатюрной породы лошадей принадлежала изначально ирландскому Патрику Ньютоллу, который также жил в Аргентине. Именно на основе его табуна посостояла из лошадей ростом не более 75 см, на формирование которого он потратил годы, и было начато селекционирование этой породы его затеем Хуаном Фабелло в 1879 году. Вначале им было проведено скрещивание шотландских пони с лошадьми, которые создал Ньютоллу. Чтобы сохранить маленький размер пони, выбирали и выводили в селекционную программу наиболее маленьких производителей. Описание. Рост лошадей породы Фабелло от 40 до 75 см. Вес колеблется в пределах от 20 до 60 кг. Окрас любовь. Сложение пропорционально изящным. Имеет тонкие ноги и маленькие копыта. Строение тела достаточно крупная голова. На одно или два ребра меньше, чем у других пород лошадей. Красивые гривы и хвост. Тонкая кожа. Движение свободное, энергичное. У Фабел очень добрый характер, они умны, добродушны, живут необыкновенно долго, часто доживают до 40 лет и более.